Как бы вот дело обстоит так. Написал я в группу своим одноклассникам, типа, кто со мной будет катать? Написал, какие игры. Друг мой откликнулся. Go в КС. Мы зашли в ДС. И это все. И вот вы обязательно должны досмотреть до середины, до конца, я не знаю, я только начал монтировать. Вы, короче, там усаживайтесь, наслаждайтесь нянкетом, который будет на утро и в последнем переходе. Ну, а мы поехали. Тяф! Тяф! Лол! Сова. А я думал сова. О, Фак! Я ему ровно в голову стрелял. Не, ну во-первых, надо было размяться на самом деле. Осторожно, там чел. На гуси чел. Это такое. араб в катке. А я думал китаец. Валера в катке. Тяф. Так, короче. Надо было размяться на самом деле. Мы Как бы сейчас пошли. сухую идти, ну такое. У меня есть АВП. Да блядь, ничего не видно. Не в жопу. А у меня есть краска. Ультрамалиновые краски. Фига себе, оказывается, по кому-то попал. Я буду ждать, мне типа... Ну, типа, я не спешу. Остается просто сделать... Пора мне идти сваливать, братан, удачи. Я в тебя очень сильно верю. В кого? Чё вы мид стоите? А, в натуре там нет никого. Подожди, в натуре там нет никого, алло. Я, конечно, не подстрекатель, Я но хедшот, походу... я хедшот зарядил. Ема. Это было эпично. Ты сама зарядил хедшот, окей. Да. Тяф. Так, за кого? Как я тогда вошел? Подожди. В натуре, подожди, в натуре не получается. Я не могу, ты меня обманул. Я тебя не обманул. Я могу сейчас демонстрацию врубить и тебе показать. У меня не получается. Щас. Не получается. Блядь. Тяф. Вообще было, кстати, красиво. Да, я выкашил красиво. Очень. Да. Прям пипец. С дигла убил, я с дигла как красиво убил, хотя это было жестко, если честно. Спасибо. Я чё, по тебе гранаты попал? Ты попал? Тяф. Хотел нажать на пистолетики, в итоге нажал на снаряжение и купил электрошокер. Всё, шикарно. У меня новый прицел, по-моему, это... А, нет, я ничего не... Неужели ничего не вижу, сек? Надо зазор О, побольше. спасибо за калаш. Во, вот такой. Нет. Скотобаза вернул на место. Ну, я сейчас его верну, короче. Ой, я петуха вижу. Тяф. Это револьвер, блин. Да какого фиг у тебя дигл был? Я его купил. А как? За свои кровные денежки. А почему тогда у меня не было дигла? Вообще в продаже. У тебя он должен быть. И сейчас он должен быть. Ну, вот сейчас, Он да, 70. он у меня есть. Хорош. Хорош. Все. Теперь каждый Жди раз меня. тебя буду убивать. Жди меня, мой сладкий. Жди мой меня. добрый мой. Тяф. Одним разом.
Давай еще, мне понравилось. Давай. Правда, я тебя только... А один да, раз купила. слушай, а давай на электрошокерах? А давай на Я уже нет, купил. не надо уже, я его истратил. Я его уже истратил. Он, кстати, одноразовый. И у Да, меня, он кстати, его одноразовый. нет. Я уже... Меня оставил убил! А на ножах попробуем еще? Нет. У меня такой трюк больше не Ладно. прокатит. Я в этом уверен. Ладно. Чав. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ах ты ж скотобаза. Хорошо. Ты меня хочешь? Где? Я не успел! Доли секунды! Да. Извините, по-моему, мое очко немножко потное. Чав. Спецназ победил меня, убив ни одного террориста. Вот что называется профессионалы. Ой. Да пипец. Сейчас я тебе такую Не профессиональную получилось. устрою. У тебя не получилось надо мной порофлить. У тебя не получилось надо мной порофлить. Я хотел изначально вообще обойти через всю карту и встретить тебя. Но в этот раз что-то мне лень это делать, так что я столкнусь просто с тобой один на один. Это не рофл. А ты вот, видимо, мне решил один надо мной порофлить. Блять. Не удался рофл. Чав. Говорят, сделайте F5, чтобы сделать скрин, то, что как вас убили. Спасибо! Мне кажется, самое полезное. А давай вот это по рофлу купим. Я купил какой-то автомат на все свои деньги. И это ВП. Пиздец. Значит, я могу смело идти на тебя. Ага. Это у меня ВП. Чав. Ой, петух. Петух буквально расщипался. На молекулы. Молекулы. Я вспомнил мем из плюс 100-500. Уйди от меня! Уйди от меня! Меня изнасиловали ножом! Чав. Давай. Чё? Ты читерил! Ах ты тварь, ну всё, Ага. тебе пипец. Не спрашивай, как я тебя. Верни мой кол... Уже помню. Я больше люблю П-2000. Это самый лучший пистолет. Спасибо. Блядь. Что происходит? Ты второй Собственно. кулак просрал уже. Ага, я думал, ты подрубил читы, у меня сейчас такой звук. Да в смысле я в тебя стреляю? Алло! Я ровно в голову стреляю! Я тебе ровно в голову стреляю! Видишь, ничего не покупаем. Ты что, забыл? Интересно, я обоссался сейчас, когда я тебя убивал? Все, вернул калаш, значит можно дальше. Да в смысле, алло, у Уже тебя Галю читы, я просрал. вижу это. У меня не читы. Чав. Муми стоит. Да? Спасибо. Да какого фига у тебя магазин, блин, такой большой? Все, я отобрал калаш. Стой. О, Вон ты вообще вы... сейчас решаешь. Чав. Я петуха увидел. Не убил, правда, но увидел. Если ты хочешь увидеть петуха, стань петуховой. Тихо, уйди от меня, уйди от меня, уйди от меня, уйди от меня, уйди от меня. Насильник.
Насилу! Ты на пинику, у меня одно хп оставалось! Я какой-то режим новый нашел. Прикол? Я теперь... Это не режим, это насилование. Я серьезно Ты меня какой-то изнасиловал. режим нашел. Я сейчас серьезно говорю, ты меня, грубо говоря, не знаешь. Тяф. Ты что так близко подходишь, алло? Сука. Вообще, блин. Я тебе чуть меньше половины хп оставил. Я вот просто... Я вот стрелял и случайно какой-то режим нашел. Нажми на правую кнопку мыши и стрельни. Правую кнопку мыши, я знаю, как бы. Я впервые это увидел. Это более меткость называется. Это в меткость более называется. Ребят, меня с ножиком был. Алло! Это что за насилие? Это реально жизнь насилие называется. Я буду жаловаться. Тяф. О, да. Алло! Алло! Уйди от меня, уйди! Я к тебе даже не Ты подойду. такой водички лежишь. На. На. Погоди. Ай! Я умер. Что такие? Уже обсираешь Подожди. от того, как я, может стоять. Да, это страшно. А ты в реальной жизни... Тебе типа в реальной жизни не подходит, да? Типа в реальной жизни каждый день... Типа я тебя не понимаю. По факту надо игру разбавлять, уже как-то однотонно. А уйди от меня, уйди от ты с ножик, алло, уйди от меня.